Приветствую на своем канале всех любителей активного отдыха, туристов. Сегодня у нас, вот сейчас мы будем проводить эксперимент. Сделал я такое приобретение. Купил, правда, это год назад. Вот такой маленький примусик. Вот такой вот. Так, ты сядь там, не мешай. И купил вот здесь, это у китайцев, понятное дело. А это купил тут у нас газовый баллон. Ну, это для тех, кто выходит на природу и не хочет ее превращать в кострище, поджигать леса. Ну и кому лень утречком вылезти из палатки и сделать себе кофейку. Не таскать дрова, не рубить там ничего, а сразу раз включил. Вплоть до того, что можно и не выходить из палатки. Вот. Сейчас мы проверим, как эта штуковина работает. Обращаю внимание, что этот примус, он с резьбой. Я пока разобрался с ними. Нашел еще два баллона с разным креплением, но именно вот этот вот с резьбой. Причем сказали, что можно снять, поставить, ничего ему не будет. То есть он съемный. Вот здесь вот в этой штуковине там такая штырек такой. Нажимает на клапан, клапан открывается. Сейчас надо как-то его закрутить, как там плитка включается. Его надо максимум убавить, чтобы он не пыхнул тут мне в лицо. Куда она идет, сейчас проверим. Хрен его знает. Так, плита. Плита стоит так. Когда поджигаем, поворачиваем сюда. Не знаю, сейчас закрутим, если что. Если начнет шипеть, значит не так, что-то закрутим. Так, надо попасть аккуратно на резьбу, чтобы она такая жестяная, чтобы она не слетела. Так, слушаем. Так, шипит сильно. Во. По часовой стрелке закрутили. Газом завоняло, да, так от души. Так, все, сильно не затягиваю. Там резиновая такая, там такая резиновая шайба, такое кольцо такое. И оно не дает проходить газу. Теперь разводим эти ноги. Примуса. Разводим вот эти ножки. И так, где тут? Тут еще у нас зажигалка, если пьезоэлемент есть. Ну, работает она? Так, работает. Так, открываем чуть-чуть газ. Это не хочет. Что-то не зажигается. Вот оно. Что ж такое? Газом вроде воняет. Так, а что может пригнуть себе эту штуку? Куда она шпокает? Пробуем еще раз. Так, не получается. Надо брать спички. Так что-то оно не сильно. Почему-то. Почему? Откуда идет газ? Как мы весь газ вывалим. Ну, пускаем потихоньку. Во, загорелось. Во, надо было потихонечку газ пустить. Ну, вот так оно горит. Отойди, Пайк. Вот. Сейчас мы это дело заценим. Да, горит, даже накаляется. Надо убавить. А, так, добавляем. Уйди, ты сейчас еще спалишь морду себе. Куда идешь? Так, ну надо приноровиться, да. Где тут? Да. О, греет хорошо так, в общем, ничего, такая штуковина. Так, закрываем. Эксперимент удался. Так, потухло? Потухло. Все нормально. В общем, штука работает. Банка газа, насколько тут сейчас мы посмотрим, ну большая банка газа, 450 грамм, 50 грамм давно укатали, пока запускали. Что я вам скажу? Очень удобная штуковина.
чтобы вот это с утра, вот утречком, когда еще роса, еще прохладненько, ты встаешь утречком, тебе хочется кофе бахнуть или чайку. И вот это не надо, а еще все сырое. И не надо вот это ковыряться с этими дровами. Хотя их можно тоже в палатку затащить. Ну, знаете, вот это встал, чашечку поставил сюда или кружку эту обычную, трофейную какую-нибудь. И понеслась. Оно моментально. Здесь, конечно, жар будет. Ну, газовая плита. Но один момент. Погода должна быть безветренная, как сейчас. Если ветер, продаются специальные такие вот щиты, жестяные, они там как раз температуру держат, чтобы закрывать от ветра. Если, ну, если, допустим, палатка, то, значит, можно тогда в тамбуре, куда пошел? В тамбуре поджечь, ее запалить, в тамбуре нагреть, чтобы тоже ветра не было. И еще один момент, для чего ее еще можно использовать? Ну, предположим, какая-то холодная ночь удалась. Ее можно прямо в палатке, вот эту плиточку включить, чтобы стало тепло в палатке. Не кочегарить, конечно, постоянно, но если уже замерзать будем, значит, тогда надо включать. Ну и сейчас мы откручиваем и смотрим, не будет ли спускать клапан. Так, пошипело, чпокнуло, что-то пшикнуло. Так, снимаем эту штуковину. Так, резьбу не испортили? Нет, нет. Надо смотреть внимательно, когда закручиваете. То есть, ну, то надо смотреть, чтобы там и песчинки никакой не было, потому что укатает быстро. Ну и теперь дедовский способ проверки травит, не травит. О, не травит. Все, значит, можно снимать, ставить в походах. Вот, отлично, все. На этом мы заканчиваем просмотр этого видео. Дальше там кому... И, причем эта фигня стоит вообще копейки. Копейки. У китайцев стоит копейки. Оно приехало буквально... Оно стоит меньше 100 гривен. Вот, считайте, что это 3 доллара где-то. Вот, приехало оно где-то, по-моему, за 3 недели. Вот, ну, баллон купил здесь. Потому что я не знал, какой баллон. Можно и баллон у китайцев заказать. Но я не знал, какой, поэтому надо было искать и подбирать под него. Все, спасибо за внимание. Рекомендую такой товарчик покупки и для туристов. Ну, баллоны, кстати, еще забыл сказать, баллоны есть поменьше. Баллончики поменьше. Некоторые берут маленькие баллоны. И говорят, что одного маленького баллона на троих хватает, в принципе, на 4-5 дней. Готовить пищу, не просто кофеек пить. Все, на этом видео заканчиваем. Приобретайте.